Мишка, ау, ты где? Зверя по следам любого узнавать умею я. И жирафа, и корову, и жука, и воробья. Чьи-то следы петляют около лесных дорог. Это по лесу гуляют на собрании коров. Мишка косолапый по лесу идет, шишки собирает и в карман кладет. Вдруг упала шишка прямо Мишке в лоб. Рассердился Мишка и ногою топ. Мишка, а давай